привет! Сегодня походу идею спешим через выходу. Давай, ребята, погнали. Мы сейчас весь отель спешим через выходу. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек. Сейчас закусится. Через на улицу сейчас мы ему подойдем. Далеко нельзя, пойдем. Раз, и два, три. Поехали! Понял, нельзя идти на улицу. Там как не понимает, ё-моё. Через выходную дверь набьется, через наеху набьется. Кто это просит? Не бойся, я пришел помочь тебе. Хорошо. Я не буду косить мне как это. Он ушел наверх. Отлично. Надо ждать. Надо... Что там случилось? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Нет. Ну ладно, он мне и так не заметит. Вот чем нельзя, идите отсюда. Так, так. Ладно. Иду. Что за шум здесь был? Так, только ють. Дело. Вот чем нельзя идти. Девочка, я не говори. Мне понимает. Давай за ним. Вот чем нельзя. Давайте, ребята, пауза. Сейчас закашемся. Вот, все нельзя идти. Ты зачем это не... Наконец-то, теперь мы за ним. Шум здесь был. Вот все нельзя идти. Сама некрасив. Не можно идти. А если так, совсем? Спрячь. Где теперь Время находится? покончить с этим. Да ты находишься где? Не надо, Я пожалуйста. тебя спасу, девочка. Думаешь, я этого хотел? Так, бежим! Ах ты подлец! Так. Так, а что если... Ах ты! Эй, чё? Вот что нельзя идти, надо было ждать. А ну стоять! Пока, маньяк, до а что не сработало? Сейчас. Ну-ка, еще раз. А ну стоять! Пока. Фух, если, ребята, еще раз хотите подпишитесь на меня канал, и всем пока-пока.